меня, ведь я уже старик. И отказаться духа не хватает, за тысячу лет я должен тебе прибыть. И каждый год весеннюю порою он всей природе не дает покой. Пора весенний праздник какое, опять мне до зимы не знать покоя. И в личной жизни у меня не вышло, такая жизнь моя, кулак ей вдышла. А где Перелесник? Перелесник! Ли-ли-ли-фу-ду. На La da da da, la da da da, la da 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 da. La-de-da-da,
Вовой за отцом! Ах, мерзопрах! Но как хорош! Другого здесь такого не найдешь! Гуд, черт болотный! Выходи! И всю команду разбуди, чтоб Бубу сей же час явились трое! Придем! Придем! И все тебе устроим! Кто следующий? Русалка полевая, уже проснулась, быстрая какая. Мы все русалки. Дочка водяного, я, Мавка. Мавка? Мавка. Мавка. Где Мавка? Кто где не Мавка? Нашел такого? Мавка! Я, например. Мавка. Я. Может быть, не все пропало. Такую сестру я раньше не видал. Ты на нее смотрел, когда играл он? Как будто он ее околдовал. А если поженить? Блеск идея! Вижу, ты понял. И сдается мне, мы быстро Лукаша скрутить сумеем. Ведь у него одни сопилки на уме. А добрый дядя Лев, что очевидно, не будет нам препятствия чинить. И при таком раскладе не обидно, что не успели мы его убить. О, там все село согласилось помочь. А вы как, соседи? Мы тоже не прочь. Руки у нас к топору ведь привычные. Да родня мы. Ну вот, отлично. Взяли... И нечего воду колочь. Так, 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 так.
Все. Русалочки, завтра, все. Мавка! Какая мавка? Перелесник? Ты что ж меня не замечаешь? Вместе с тобой мы тоже многое могли. Эгэгэй! Водяной, сюда! Такое видели когда? Какой такой весенний кот к моей русалке пристает? Ты что кричишь меня, что знаешь? Я бог любви, между прочим, твой сосед. Да и меня ты тоже зря пугаешь. Я взрослая, мне 230 лет. Ах так, боль. Тогда снимай венец жемчужный и прочий вздор, что только портит вид. В подземном царстве эта буль не нужна. Тебя там ждет тот, кто в скале сидит. Зачем ты так? Согласна я повиноваться. Но с рыбаканом-то мне можно забавляться. Буль рыбаков заманивать. Твоя работа. Ну вот, послушалась, я сразу удобрел. И даже песню спеть буль мне пришла охота. А то давно я что-то буль не пел. Хоть не вышел я лицом, и хоть нос мой огурцом, ты на внешность не смотри, он красавец изнутри, он красавец изнутри. Красоту люблю во всем, например, мой водоем. Знаменит среди людей экологией своей. Привлекают очень их. Владениях моих. Кроме чистоты струи, рыбьи промыслы мои. Рыбаков там дочка ждет, и бывает ей везет. Я же сам пора не прочь в этом деле ей помочь. На то, что дочка ваша на перелесенника свой положила глаз, не говоря про что другое. Ох, да я же предупреждал ее, наверное, 1000 раз, что он не пара ей, огонь его стихия. Но кто ж, буль, сможет душу женскую понять? Так вы и строго отцовски намекните. Что куц, мол, с ней не против, так сказать. За это, что хотите, то просите. Боль! Мне тебя просить? Хотя, постой. Буль, если б смог людишек приструнить ты, то козырь был буль для тебя большой. Так, прикинул я, что для такого дела мне пополнение бы. Это я ж, буль, не зря ж дал братьям золото. И время подоспело. Бери себе их и буль-буль вперед на абордаж. А вдруг они успеют расплатиться? Да у меня же еще 4 дня. Они, боль, все прогуляли до крупицы. А мельница?
не стоит боль трудиться. Там объявилась близкая родня. Салочка, Салочка. А мы не люди, а мы похожи на арбузы. Ла-ла-ла-та. Пойду-ка я, Буль, вспомню заклинание. Давненько Буль людей не превращал. Поди, забыл, Буль. Так вы бы ваши знания мне передали. Окей, Буль, нахал! Сначала делом докажи свое старание. Губу ты, Буль-Буль, слишком рано раскатал. Я раскатал, губу не спорю, а вот нахал я или нет. Узнаете вы очень скоро из ваших утренних газет. Я никому не пожелаю стать на моем большом пути. На опыт молодость меняю пропорции 1:5. В лесной глубинке вы забыли творить под запах вкусный цвет. Но силы ночи пробудили меня для славы и побед. Еще немного подрасту я, сейчас всему здесь все во всем. Никто в лесу и пикнуть не посмеет. Кому закрутишь? Что? Да я шучу, шучу я. Как быстро молодежь наглеет. Мавка! Мавка! Эх, как тебя закрутило. Все ищешь. Я когда-то искал, ищу. Века давно уже служу, блюду порядок я по всей округе, но я несправедливым нахожу, что мне по штату не дано подруги, к примеру, ведьмы есть у колдунов, а близкие по духу лешачихи. Любить предпочитают лешаков. Лишь я один, как тополь на плющике. Одна в лесу свободно попадает, о, карга. Но тут я пасмень тот, кто ее встретит. С тех пор мечтаю, чтобы у врага она была единственной на свете. Тогда чего ж такая мне карга? Кому уж лет 700, как жизнь моя?
и идет без вдохновения и волнения. Такая вот нелегкая судьба. Быть стариком не с самого рождения, в лесовиках давно уже служу. Блюду порядок я по всей округе, но я не знаю, что мне по штату не дано подруги. Наши новые соседи, вы с сыном, то есть, оказались нам роднёй. И хоть вы здесь совсем недавно успели всем приглянуться. И мы дружною семьёй все заживём, не будет горя и в помине. И наши узы смогут стать ещё прочней. Куда вы клоните? Мы о сестре Килине. Лукаш ваш больно приглянулся ей. Она ведь местных никого не замечала, хоть первую красавицей слывет. Мы б узнать хотели для начала. Ваш сын свободен! О, ну и поворот. Не-не, женить мне рановато, сын. Давно пора, и повезло же Лукашу, что именно его заметила Килина. Да подождите вы! У сына я спрошу. Чего тут спрашивать? Родительскую волю в серьезном деле можно применить. А мне-то что за прок? А вам-то что за прок? Ага. Минуточку, легко мы вас сумеем убедить. Во-первых, по хозяйству вам подмога. Красавцы внуки будут во-вторых. Мы сами. За сестру порвем любого. Ну, в смысле, мы на все готовы для своих. И не придется тратиться на хату. У нас живите, места хватит всем. Да нам вам о себе подумать надо. Ведь вы еще не старая совсем. Мне брат так и сказал. Смотри, какая. Ну, в смысле женщина. Ой, грех так шутить. Какие шутки, сердце ведь не камень. Вы все вокруг способны изменить. Но лучше все-таки начать с женитьбы. Ага. А вы с Лукашом решите побыстрей. А ту Килину кто бы не отбил бы. Вот. Немало здесь живет лихих парней. Покой красной девицы, красной девицы, что услышала звуки нежные, душу тронули. Душу тронули, в сердце канули, в сердце канули. Что же делать ей, что же делать ей? Ой, ты долюшка, ой, ты долюшка, доля девичья. Ты долюшка, доля девичья, незавидная, незавидная, что только ждать нам же, только ждать полагается. Иначе не бывает, ведь стройка! Ой, треба мне с тобой поговорить. Ой. Да что же за нужда вдруг срочная такая? Ой, чую я.
я синок, нужна підмога мені. Хазяйство заводить на новому місці важко, та й діл не проворот, а сили уж не ті. Хочу тебе женить. Я не готов пока что. Да я и не люблю, поверьте, никого. Ой, так це ж любимий мій для жизни, і не важно. Ну, ось тобі примір. Я мужа свого і не любила, но тебе же народила. Так он потому и помер, что без любви вы жили. Да він от п'янства вмер. А п'янство от тоски? Глядишь, и я запью, коль жените вы силой. Та шо ты, Бог, с тобой? Ну, сам ты пораскинь. Такая краля. Ой, та не засидиться в дівках. Упустиш, вік такую не найдеш. Ти диваком. Та про нашу, про сусідку. Ой, килина, так в тебе влюбилась. Да ну так что ж, я подожду, покуда сам влюблюсь в кого-то. Идите, мама, у меня работа. Мама! От обиды, нанесенной мне сыном, мама, погодите! Что не хочет знать волю матери единственной, мама, что перед сердцем его выносила, чтоб потом да так страдать. Если так, соглашаюсь я на брак. Я ж дышать над ним боялась. Что ж, Келина, так Келина, она красивая девчина. Ой, чего ж вы на ты мама, погодите, но души вы себе не рвите. Если вы уж так хотите, я могу с ней жизнь связать. Мне она ведь не противна, и по роду в ней, видать, грудь и талия на месте, ноги правильно длинны. Ей чуть-чуть прибавить в весе, и не будет ей сыны. Тю. Узнаю теперь я сына. О! Ну, а ты представь еще, як вона тебе обніме. Та з себе чого-то скине. Та начне. Мама! Мама! Ой! Мама! Я з этих ваших слов под венец бежать готов. Ой, і піду скажу сусідям, цю помолку ми отмітим. Як без радості такої мені не спиться би із собою? Що, прям так уж сразу помолку? Ну, а чого ще дождати, а завтра сразу свадьба? Тільки накладно нам 2 дні гуляти. А ви і столи поки готовьте, ми знаємо дерево одно, нам за нього отвалить столько. Неділю будемо пити вино. Ну, з дубом довго нам возиться. Сьогодні срубим, а потім к утру, когда похмелимся, з телегою за ним прийдем. Лукаш, бери топор, ми ждем. От хлопці, ах, хлопці. Що здесь такое, не могу понять я. Помолка вечером, килини з Лукашом, а хата більше не нужна. Нас браття до себе пригласили жить. А ви? Підем. А що ж вони? Тьфу, так предстоять розходи, а сейчас сині дубові колоди. Вони вон пішли. Що? В дубу? Ну? От уроди. Ой, ти долюшка, доля дівчина, доля дівчина, незавідна, незавідна, нам же тільки Thank you.
милая, куда же ты? Ну подойди поближе, я же не кусаюсь. А если бывает, то укушенные от восторга тают. Что-то ты не в духе, может потанцуем? И закончим танец с горячим поцелуем. Что это тоже ты не одобряешь? Видно, брат, время зря, ты теряешь. Я не знаю, почему ты изменилась. В чем я провинился, ну скажи на милость. Все, что постоянство, я прошу награду. Разреши, я обниму тебя. Постойте! Этот дуб рубить нельзя. А это почему же? Он здесь один такой. Ему уж лет 500. Он ваших прадедов видал, и он для мира нужен. Какого мира? С кем? Ну что вы за народ? Дуб этот непростой. Все жители лесные уж испокон веков его священным чтут. Вы из-за нескольких монет хотите ссоры с ними? От них не спрячетесь. Они везде найдут. Тесёбе где-нибудь колоду поищите. А этот дуб пускай стоит до смерти тут. Ой, да это все пустые разговоры. А вот монеты, те как раз нужны. Нет, дядя прав. Да опусти топор-то. А денег я вам дам. А? Взаймы. Ну ладно, раз уж здесь мы оказались, пойдем проверим сети. Нам к столу неплохо б рыбки, зря мы что ли таскались. И мы пойдем. Заветную ветлу тебе я покажу. На дне там яма. Карась обычно вот такой клюет. Боюсь, я волноваться будет мама. А ты не бойся, подождет. Но вы же только что нам говорили, что здесь в округе нечисти не счесть. Как только вам не страшно, дядя? Или у вас от них такое средство есть? Ну как не быть, ты поживи свое, когда вокруг озера да болот, да темный лес, ну слушай, коль охота, и хоть без усы ты на ус мотай, сначала трижды плюнь, тьфу-тьфу, а вдруг останут, тьфу-тьфу-тьфу. Но коль увидишь, что вот-вот осилят, то осенний крестом, тьфу-тьфу, и тут уж не зевай, тьфу-тьфу, а поскорей давай, хватай колты за сины. Да что ж ты сам трясешься, как осина, не бойся, ведь из них же половина приятели мои, а прочим лесовик велел меня и всю семью не трогать. Но все ж сначала плюнь, тьфу-тьфу, а вдруг отстанут, тьфу-тьфу-тьфу. Но коль увидишь, что вот-вот осилят, осенний крестом, тьфу-тьфу, и тут уж не зевай, тьфу-тьфу, а поскорей давай, хватай кол из осины и вперед, уразумел, тьфу! Мелочь пузатая, пойдем, Лукаш. Кус-кус, поклонись, к моей ручке приложись, я всегда к твоим услугам, хоть один, хоть вместе с другом. Время дорого сейчас, следующий раз. Видишь, братец? Вижу. Слушай мой приказ. Помни, как тебя учила. Соберись со всей силой. Покажи, чертенок милый. Первый ученик. Всю профессию и броню. И не бойся, что накажет лесовик. Ты любого хватит шеи. Тащи на дно скорее. Будет рада вся родня. Станешь ты героем дня. Или даже все недели, ну-ка покажи на деле, не сомнись! Для тебя я все, что скажешь. Только после, а пока же, торопись! Милая работа, утопить кого-то, только
всего-то затащить болото. Милая работа, утопить кого-то, только и всего-то затащить болото. Тебе чего? Держись-ка ты подальше. И пасть твою на нас не разевай. Тот срок мы отдадим. И даже раньше. Ты водяному так и передай. Какие оборотни пропадают, а? Я о таких мечтал всегда. Эх, молодцы. А что намного хуже, труслив. Русалочка. Такой ты мне не нужен. Моя маленькая. Русалка. Карасей, мы с тобой на уху хватит. А в ухе что самое главное, знаешь? Да. Что? Рыба. Правильно, молодец. А я тебе уже говорил, поэтому ты помнишь. Вот. Но самое главное в конце, в нее головешку сунуть, понимаешь? Ну, ты что остановился? Эта ветка, похоже, мне подходит. Да ты что? Зачем она тебе? Сопилку сделать. Умнее не придумал ничего. Ведь у тебя сопилок этих куча. Совсем не куча, 8 штук всего. Но это, видно, будет наилучший. Сегодня вечером особый нужен звук. Поймете, как услышите его. Но мне тут оставаться не досуг. А ты смотри, не вздумай опоздать. Красавицы не любят долго ждать. Что это? Как? Откуда ты взялась? Ты мне скажи, зачем убить хотел? Зачем убить? Нет, нет, ты что? Но ты ножом меня сейчас. Я только ветку, и ее-то не успел. Ты кто? Лесная мавка я. Да ну! Слыхал про вас, а встретить не мечтал. И все-таки хотел? Да вот сейчас одну как раз разглядываю. Что же увидал? Совсем как девчина? Или даже пана? Такая тоненькая, с белыми руками. Одета не по-нашему и странно глядит своими карими глазами. Да нет, сейчас зеленые как будто. Теперь вдруг стали синие, как небо. Ой. А сейчас вдруг почернели почему-то. Ты был влюблен когда-нибудь? Нет, не был. Тебе нравлюсь? Я не знаю. Кто же знает? Прошу, не спрашивай меня. Но почему у нас все спрашивают? Жизнь у вас другая, а у людей не так. Ты объясни, пойму. Нет, обо мне потом. Сначала о тебе. Ты что же, так всю жизнь не прожила в лесу? Не только. Иногда я плаваю с русалкой в воде. Но если что, то от нее тебя спасу. Чудная. Ну а сколько ж лет на свете ты живешь? Не знаю, но мне кажется, всегда жила здесь. И все была такая же? Такая же. Что ж, а чья ты? Я не поняла. Ну, родня у тебя есть? Конечно, есть. Вон лесовик. Зову его дедуся. А он отец тебе или дед? А разница какая? Могу спросить. Ты подожди тут, мигом обернусь я. Нет, нет, постой. А кто же твоя мать? Ну, это я уж знаю. Вот. Где? Ты что ж не видишь? Вот же. Верба это?
Да, в ее дупле я зиму провожу. Ее листвою мягкой укрытой согрета. Скажи, а что ты делала зимой? Скажу, спала. Да, ждала и лето. Спала я долго зимнею порой. И верба охраняла мой покой. Мне снились серебристые поля. По ним бродила легкой тенью я. Лежал повсюду жемчуг, словно снег. Вдали мерцал, манил волшебный свет. Пошла к нему я в полной тишине. И сказочный дворец явился мне. Твоем, ты знаешь, кто же это был? Ты что ж не понял? Ты приснился, жизнь перевернул. Скажи, а люди женятся надолго? Навсегда. Как лебеди и голуби. А нас несет, как щепки вешняя вода. Вон, слышишь, соловей запел. Как думаешь, о чем? Наверное, о любви своей. Ты прав. Но он забыл то, что он пел здесь год назад, над этим же ручьем. Забыл и ту, которой песни сладкие дарил. А я хотела бы, так как вы. Что это? Слезы? Нет, краса, наверное. Из глаз? Я вытру их, позволь. Опасно это говорят. 7 бед, 1 ответ. Я все, что хочешь для тебя. Смотри. Когда-нибудь напомню это. А сейчас целуй, целуй, что будет, есть сердце. Что же там бьется? Как птица из души наружу рвется. Так счастлив я, или это все во сне?
Как же сладко ты целуешь! До смерти бы тебя доцеловал! Как жаль, что так погибнуть не смогу я! Бессмертная, как жаль! А ты сказал, что ты целуешь насмерть! Как прекрасно, так умереть! Прошу тебя, молчи! Тебя я только встретила ужасно проспектом говорить! Тогда кричи! Кричи мне о любви своей! Люблю тебя! Еще! Люблю! Еще! Люблю! Ой, не могу! Мой милый, как же сладко ты целуешь! Кричи мне о любви своей! Звезда упала в сердце мне! Люблю тебя! Люблю! А Лукаша, где потеряв? Мы заждались. Сюрприз готовит. Не боись. Если б кто-то вчера спросил, объясни, что такое любовь, я б не знал, что сказать, потому что я был без тебя на бездушную куклу похож. А сегодня б ответил я, что живу для того, чтобы вновь каждый день убеждаться, что ты моя. Что стала сильнее моя любовь. Счастье это когда ты просто рядом со мною, и когда я могу любоваться тобой и своей неземною вольною красотою. Счастье это когда ты рядом со мной. Так оце твій сюрприз? Ну, подожди. Клянусь, я ничего не знал. Ой, люди добрі, що ж мені тепер робити? Може, її сучку вбити? Где мой нож? Не трогайте ее! Ой, не знаю, що я маю того молодця. Пришла весна, ой, пришла красна, принесла мені щастя й радощі. Милий мій, де все село гуде? Ой, пришла весна. Красавица, обомні, що з тобою? Пусти мене! Ти хто такий? Я? Бог любви и бог огня! Значит, ты виноват! Любовь меня спалила, и нет дороги мне назад! Мне ничего не мило! Коль быть мне с Лукашом не суждено, скорей на дно! Так дело не пойдет, спокойно стой! Ты думаешь, что нет другой дороги? Конечно, там у них на дне покой. Но сыро, холодно, а ты свои тревоги в одну секунду сможешь позабыть. Нет, не смогу. И это так ужасно. Не веришь мне?
Да это как попить. Могу продемонстрировать. Согласна? Ты куришь черную трубку, так странен дымок на дне. Я надела узкую юбку, чтобы казаться еще стройней. Нас куда забиться кошки, что там изморозили гроза. На глаза осторожной кошки похожи твои глаза, похожи твои глаза. О, как сердце мое тоскует, не смертельно в очах, да я жду одна, что сейчас танцует, и непременно будет потом. Показал. Пол силы. А это, извиняюсь, кто такой? Бог. Кто? Ну, он так сказал. Мол, бог любви и огневой. Ага. Ну, якщо не збрехав, то він мені і нужен. Підійди. Ой, та не для цього. Ой. Послухай, ти знаєш, тут такою мавкою зовуть. Да як не знати, вона ж моя. Та ой. Вона була твоя. Її мій син, Йосій жених, на праздник наш привів. Ой, ну в ту мавку, мов, влюбився він. О, ладно, вона. Мовчала. Но по виду тоже очень влюблена. Не может быть! Не веришь ты мне? Та чтоб я сдохла. И це треба поломать. Поможешь? Помогу. Запомни завтра в лес, как только солнце встанет.
прогонит. А нам двое надо. Мне это. Но сначала, сынок мой, должен с ней поссориться, а после она моя награда. Согласна. Его ж опять сведет с красавицей. Отличный план, а после там где-нибудь в селе ты заскучаешь, если заходи ко мне. Значит, не везет, так не везет. Не везет. Сначала дядю Льва мы кончить не успели. Не успели. Теперь колдунья, если дальше так пойдет гулять нам оборотнями, к концу недели, а может просто Вадину вас взять и замочить? Ну, в смысле, что на дне лежать ему... привычней. А что на самый крайний случай может быть?
Но думаю, что лучше с Мавкина начать. Отлично! Ведь если вдруг она куда-то пропадет, никто, Лукаш, не в счет, в селе не удивится. Подумают, вернулась в лес. Илина верит, ждет. А мать заставит Лукаша на ней жениться. Что ж, Мавка, извини, тут крупная игра. И лишняя, тебе пропасть пора. Коней мне надо гнать на водопой. Мой милый, я пойду с тобой. Мой милый, я пойду с тобой. Ні-ні, нехай побуде тут вона. Болить моя проклятая нога. Я, мабуть, встала не з тої ноги. О! Ну что ж, коль так останься, помоги. Да, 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 да. Что надо делать? А ты траву бы покосила. Траву? Нельзя. А что ж так? Косите вашу рожь, пшеницу и ячмень, что сами вырастили. Но вольную траву, цветы... Нельзя! Ой. Ну шо ж, прийдеться, мабуть, мені. Забудь про біль спині. Лукаш-то наказав скосить лужок. Ой, не знав, синок, що ти так вчіпишся в цвіти. Ой. Ну, ну ладно, я сама. Коса ось у вікна. Я не люблю косу. Я лучше уж серпом. Да-да. Хоть что-нибудь спасу. Сестрица, пожалей.
снова подружимся вместе с тобою мы. Кинемся! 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 Звездам искристым, искрам лучистым, красным, прекрасным огням. Вот видишь, как несладко служить чужим богам. Прошу, опомнись, Мавка, и возвращайся к нам. Любовь остановила мой бесконечный бег. Душа в меня вселилась. Теперь я человек. Живешь его любовью, и лишь Лукаш один. И свет в твоем окошке, и царь, и господин. Тут все слова напрасны. Я не вернусь назад. Я не виновата. Никто не виноват. Ты что ж не поняла, что ты меня сгубила? Ведь я же бог любви, а получил отказ. И завтра уведут меня под землю силой тот, кто в скале сидит. Издал такой приказ. Теперь придется мне с моим-то былким нравом весь год сидеть во тьме в узилище сером. Один лишь поцелуй, и буду я по праву опять повелевать любовью и огнем для женщин. Поцелуй, когда никто не видит, и даже если видит, приятнейший пустяк. Прошу, один лишь раз ко мне на грудь приди же, и буду я спасен! Целуй! Ну вот, давно бы так. Мать мою стыдить!
Ступай обратно в лес! Не ждал, так быстро я обрушиться с небес! Такого я тебя не знала. И, похоже, знать больше не хочу. Ты помнишь, мне желание был должен. Так вот оно. Не приходи за мной. Гелина! Дорогая, я был слеп. Прошу тебя моей женою стать. Согласна? Пожалуй, да! Ну, вот скажите, Сет, не подвиг можно было попытать, а? Ну вот и все. Дороги нет иной. Тот, кто в скале сидит, приди за мной! Сердце, сердце, почему болишь ты? Уже ли Машку жаль тебе лесную? Сказать родным об этом не могу я. Лишь дубу одному могу открыться. Как верному и преданному другу. Ой, дуб ты мой, по-прежнему ты будешь стоять, когда качнусь я головой и лягу в землю, здесь твоя ж судьба. Стоять и ждать топора. Но пока я жив, ты не бойся, я тебя в обиду не дам. Мы поскрепим еще с тобой, мы поскрепим еще с тобой. Ой, дуб ты мой. Такие вот дела. Что делать будем? Что делать? Будем жить, как жили. Зря рядом разрешили жить мы людям. Не доучили. Я вам не враг, но рассуди ты сам. Богиню человек любить не может. В природе все любовь, но вам нужна иная. Вот меня и гложет, как будто перед завтрашней грозою предчувствую, пока не слышный гром. Хоть жизни нам не изменить с тобою. И все-таки, куда же мы идем? За туманом ничего не видно, за туманом ничего. Тільки видно дуба зеленого, тільки видно.
видно дуба зеленого. Да вы и приглашали, или забыли. Тихиша! Какой же ты нахал! Тебе сказали это! Стоили! Я не только бог любви, огонь он тоже мой. Еще одно движение, я здесь все сожгу! Что ж говори, зачем пришел? Тебе просить прощения. У вас серьезно все, но я, поверь, не знал. А то бы никогда не согласился. О чем ты? Помнишь, там в лесу ты нас застал? Так это был обман, чтоб ты взбесился. Тут Мавка ни при чем. Все сделал я. Но этот план был разработан ею. Бреша, подлюха! Зачем-то нужно им женить тебя. Да и Келина хочет быть твоею. А Мавку я... Ну, в общем, виноват. К тому же все окончилось бедою. Жизнь на земле она оборвала. Ее душа была полна тобою. Да ладно, погоди ты горевать. Она сама под землю захотела, но может и вернуться к нам опять. Поможешь? Говори, что надо делать. Тот, кто в скале сидит. Боишься ты к нему свиститься? Веди меня. Но коли идти она не согласится, то жизнью можешь ты проститься. Лишь вместе он отпустит вас. Ну все. Подумай, прежде чем ответить. Ты идешь? Иду! Прости меня! Бери топор! Сейчас толпой всей свою проблему, может быть, решим! И Лукаша, и Львудинова порешим! Подходят оба нам для этой роли! За нами в лес! Вы испугались, что ли? Догоним! Бей! Отомстим! Наверное, прав был этот бог! Я в лес уйду! Прощай, родной порог! Я один теперь в ответе.
что мой переступил порог. Того уже не ждут на белом свете, кого привел ко мне всевластный рок. Я не судья, рабы все предо мною, и каждого чуть выше срок. Кто ищет долгожданного покоя, кого привел ко мне всевластный рок? И только я один теперь в ответе. Зачем пришел ты в мое царство, человек? Я Мавку в жизни возвратить хочу! А знаешь, что она сама оборвала свой век? И что тебя я одного не отпущу? Войти ты можешь, но обратно только с ней. Я знаю! Я готов! Пусти меня скорее! О, милая, я виноват, прости! Услышь меня в своем глубоком сне! Не слышу. И обратно нет пути. Я знаю, что же делать мне. Где? Где Сапилка? Неужели потерял? Не покидай меня, любовь безумная и верная. Не покидай меня, любовь, ты в моей жизни первая. Не покидай меня, любовь, тобою грежу наяву. Тобой живу, тобой дышу, и на коленях я молю. Не покидай меня, любовь. Мы вместе к звездам улетим, сверкающим. Мы вместе к звездам улетим, в раю нас ожидающим. Мы вместе к звездам улетим, над нами небо высота. Лишь ты одна и я один, оставим землю навсегда. Ходил он за тобой, и вот он весь.
Лукаш. Он умер. Я хочу быть с ним. Но ты бессмертна. Это невозможно. Возьми мое бессмертие. Отдай другим. Ты знаешь, что законы непреложны, и ты умрешь. Согласна? Отвечай. Зато соединятся наши души, и мне не нужно доли лучшей. Ну что же, будь по-твоему. Прощай. Для чего мне это тело, если счастливым не будет оно? Только вчера пробудили его нежные звуки волшебной свирели. Мне о любви они пели, грешной любви, той земной, настоящей, вечной, небесной и жарко палящей. И, наконец, я узнала ее. Но не судьба нам обоим радости жизни делить пополам. Здесь мы не встретились, встретимся там, где будешь рядом со мной. Будешь рядом со мной. Буду всегда я с тобою. Слышишь, милый, всегда. Зачем вы здесь? Или, может, что забыли? И почему такой толпой? И топоры. Смотрю, я ждете, чтоб вас проучили. Ну что ж, дождались вы своей поры. Ah!
единицы навсегда.
теперь мы птицы навсегда. Говорить-то. Представим, давайте.